как сделать из обычной затягивающейся петли не затягивающиеся петли ну самый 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 простой вариант берем обычную затягивающуюся петли вот она у нас вот эта петелька у нас затягивается видно а мне надо чтобы она не затягивалась ну узел я делаю поплотнее конечно теперь мне надо чтобы она не затягивалась я просто на этом кончике завязываю узелок. И получаю таким образом не затягивающуюся петли. В чем прелесть вот этого самого простого узла такого двойного. Из двух узелков одного узла. Мне надо получить вариант, когда длина у меня должна из... Ну, я хочу где-то местами менять длину Я могу, сделав вот эту вот петлю, как я вам только что показывал Завязать узелочек вот здесь На кончике веревки Подтянуть петлю Получить большую петлю Померил Эта петля мне велика Что мне сделать надо? всего-навсего подтянуть и переставить узел в другое место. То есть перетянуть узелочек в другое место, перевязать его. У меня петля стала меньше. Если же мне надо еще меньше петля, я беру опять же узелочек этот, перевязываю на другое место. получаю еще меньше петли. Вот такая вот обычный узелочек. Здесь и обычная затягивающаяся петля у меня была вот здесь вот. Сейчас завяжу еще раз. С самого начала. Берем Делаем затягивающую петлю. Вот она у нас. На ходовом конце мы вяжем узелок. Плотно затягиваем. На коренном конце, на ходовом, вот он. И получили нужную нам петлю. Еще одна модернизация этой петли существует. Вот этот вот узелочек мы можем вязать тоже как затягивающую петельку. Вот такой стопорный узелочек. Мы получили в результате вот такую вот конструкцию. У нас опять та же не затягивающаяся петля, но с вот таким вот стопорным узелочком. Если нам надо быстро развязать все это, мы берем, начинаем тянуть, у нас развязывается один узел, вот, чуть -чуть выше, раз, и развязывается второй узел, два. Получается в результате прямая веревка. Но эти узлы могут довольно сильно затянуться, будьте готовы.